Приветствую вас, друзья! Сегодня вашему вниманию мое стихотворение «Хоть отсветом в небесных веждах». Молчи, коль нечего сказать, и света нет в словах и мыслях. Пусть молчаливая слеза душу твою слегка почистит. От радости ты не кричи, ибо уйдет поток твой светлый, и пусть в душе журчат ручьи или шепчутся с веселым ветром. От горя ты не сатаней, по жизни всем боли в достатке, прими ее и стань светлей, ты темноты ослабишь хватку. Молчи, коль света нет в словах, но взглядом ты подай надежду, что ты не просто станешь прах, хоть отсветом в небесных веждах.